Сколько у нее памяти? А у нее не сколько памяти. Типа берешь. А, ты вставляешь это? Да. Накопитель вставляешь и погнал. Не, я думал, тут еще встроенное, понял. Типа можно накопитель встроенное. А, встроенное нет, это в других камерах. Хотели цегу. Угу. Угу.
Понятно, что его батя еще даже... Ему так что, блядь. Ну, учителя спросили, блядь. Ага. Да, мы, короче, не влили, потому что краска худоха неожиданно закончилась. Но ебать, тут как бы буква, блядь, пиздец. Огромная одна. В принципе. Удивительно, что она это залила как бы. Так что вот так, завтра придем, будем выливать с хрома. Вот. Вот такие пироги. Водичку на базу. Ща. Да, чтобы это, блядь, на память ты охуенно хуй делаешь.